нас последний искупался. Я, сказать, такая трусиска. Сказать, не знаете, со мной буду делать. Да, трусиска. Ну ничего, все будет хорошо, мой золотой. Все будет хорошо. Вон чарка уже везде лезет. Это чарка. Чарка. Овчарка лезет везде. Да? Ну все, мой золотой. Все помылись. Завтра будем обрабатываться. Все, мыться. Кто следующим номером пойдет мыться, а? Идемте, девчонки. Девчонки. Вы мои девчонки. Мы, скажи, стесняемся. Скажи, чарка нас забивает, она большая, мы маленькие. Идемте, сейчас пойдем мыться. Чарка будет мыться. Ты чара? Такая красивая собака. Сейчас мы будем с козы мыться. Сейчас мама нас помоет. Кто у нас сейчас будет мыться? Мы уже с козы намотились. Сейчас будем мылиться. Правда? Овчарка уже помылась. Овчарка помылась? Сейчас, моя солнышко, сейчас. Сейчас, моя заюшка, сейчас будем мылиться.